Здарова! Деньків продовжує проходити Skyrim. Що ж. От вам ще одне цікаве місце. Дуже цікаве. Я вернувся на Солстейм і. Проходитиму квест історика Тарстана. Нагадую, він сказав, що останні виверження, як там її. Червоної гори. Вскрило утеряну нордську гробницю. Кстаті, якщо пере... підійти сюди до розмови з Тарстаном, вхід буде завалений попелом. А тепер він вскрився. Дід нас вже тут чекає. Впечатляє, правда? Эта гробница была скрыта от человеческих глаз уже. Я тут все осмотрел и нашел только вот эту надпись. А под ней не mm -hmm. Не знаю, читаешь ли ты подраконье. Но, судя по всему, это какая-то загадка. Жертва приблизит вас к тому, что вы ищете. Интересно, что это значит.

Іди вперед і попробуй розібратися. Я тут посмотрюсь. Побається що. Чого? Забро. Оу. Має пряме відношення до загадки. Я пам'ятаю, жертва наблизить нас до того, що ми шукаємо. настоящий клад. <сех> hmm. <сех> Возможно, следует положить что-то в огонь. <проб> да, конечно. В ней говорится, жертва приблизит вас Правда. к тому, что вы ищете. <проб> Ладно. Понятно. Короче, треба скинуть одного с драугрів в яму. А чтобы скинуть, треба дернуть за рычаг. направление для нас открыть раз уж ты так хорошо справляешься не пойдешь вперед Ввенрелась два прохода. Так, еще одна загадка. Ой, это не ловушки. Думаю, здесь будет очередная загадка вместе с головолом. Продолжайте путь. Не наступайте туда, где уже были. Любопытно. Давай будем крайне... Что ж, я практически уверен в двух вещах. Во-первых, загадка, скорее всего, относится к тем плоским квадратным камням. А во-вторых, лично я к ним и ни близко не подойду. Кто знает, какие... Разумеется, она переводится так. Продолжайте путь, не наступайте туда, где уже были. Ага. Может быть, тебе стоит попробовать пройтись по пластинам, не наступая ни на одну дважды. Я за тобой. Осталось всего пять. Ворота открыты. Идти по этим залам. Все равно, что погрузиться в прошлое.

Человеком или дракон. Кажется, не открылся тайный вход. Иди проверь. Идти по этим залам все равно, что погрузиться в дом. Оу. Сука, в цій темній воді стрьомно. Хотя я, конечно, знаю, що водних чудовищ тут нема. Все, ото мені жутко. Згадується... Старень... Ні, не надто старенька, но Ну, класна гра, Tomb Raider Underworld. Там Лара Крофт заплила в печеру на дні Середземного моря. З... з древніми руїнами. І там величезне щупальце вилізло. А потім оказалось, що там вообще гігантський восьминог. От тут така жуть лізе в голову. що зараз дна підніметься якесь. Чудовище. Ты выдрал, блядь. Все люди должны умереть И каждый по-своему Как-то мрачновато На мой вкус Надпись, должно быть Относится к этим колоннам Эти колонны вокруг одной центра. Может быть, они как-то связаны между собой? На колоннах я вижу светящиеся камни. Смутно камни воздействия. Я видел такие на рисунках. Ну что ж, попробуй разобраться. А я повнимательнее рассмотрю кайф. Давай будем крайне осторожны. Ну, есть воин, стрелок и маг. Возможно, каждая статуя символизирует определенный метод боя. Конечно.

копья Риклинга, которая очень ультра говня не стреляет. <решил> <решил> я все правильно прочел, этот мирак назван предателем. Как интересно. Возможно, в одном из этих саркофагов мы найдем выход. Пошли. О, выход как подсвеченный, кстати. Ярость боя. а, покращує yeah. союзників. Все понятно. Я помню это, а. Магичный монстр. Прекрасно. Я ничего. Кто знает, какие опасности подстерегают нас здесь. Вот что-нибудь дать А Вот это высота. Там что-нибудь движется внизу? Рудковати вот, призраки. Такие примерно их москварный налюк.

Историю. Они встречаются во многих захоронениях древних норм. На этих стенах запечатлены столетия истории. Жаль, что они повреждены так, что не прочесть. Да, и нельзя бедрезны ты кто тут? А, не можно. Похоже, тут... жрать. Может быть, те половины когтей подойдут, если вы обе? кольца можно вращать. Быть может, здесь найдутся неповрежденные фрагменты текста и подскажут, как подобрать комбинацию. А, вот, тут что-то есть. Первый фрагмент как-то связан с воздухом или может ветром. Во втором упоминаются ночное небо и луна. А третий как-то связан с огнем. И еще похоже, упоминается чешуя. Больше ничего не могу сказать об этой надпись. Давай будем крыть. Кто знает, какие опасности подстерегают нас. Хорошие связаны с повитрем. Ну, птах летает в повитре. Небо и месяц. Вовк вы на месяц.

Я. настоящий драконий жрец за все годы что я посвятил изучению истории и я и не на... надеялся увидеть и потом полагаю это был вал должно быть гробницу построили для него так чтобы он смог стоять на страже даже после смерти несомненно я знал конечно что драконий жрецы были могущественными людьми сильной воли да я и представить не мог. Что ж, пожалуй, я увидел все, зачем пришел. И твои обязательства выполнены. Я обещал тебе плату за труды. Вот она. Думаю, я уделю должное внимание изучению этой стены слов. Ах, какая книга у меня получится. И он повернется в село Скали, если вы У тебя не только стальные нервы, но и острый ум. Это, без сомнения, гробница, пусть и очень сложно устроенная. Я рискну предположить, что ее построили для драконьего жреца, искавшего при жизни великую славу. Его глубоко посчитали и юги, и драконы. Видимо, заповедано предателем по имени Мирак. Возможно, Мирак тоже был драконьим жрецом. Скорее всего, современником нашего стража. Очевидно, Мирак пошел против своего орда побежденного Мирак изгнали на Солсты, а Страж стал его тюремщиком. Хороший вопрос. Полагаю, чтобы оградить гробницу от непрошенных гостей. А может быть, они задуманы еще и как испытание, чтобы лишь достойный смог дойти до погребального зала. Кто знает. Мысли драконьих жрецов так же непостижимы, как и мысли драконов которым они поклонялись. Я думал об этом и полагаю, что да. Вероятно, древние предки Скаала построили эту гробницу для своего господина, драконьего жреца, которого они называли стражем. Скорее всего, эти люди были древними нордами, пришедшими на Солстей вместе с драконьим жрецом. Потеряв связь со своим народом на материке, они со временем создали собственную культуру и стали нынешними скалами. Но, разумеется, все это не более чем догадки. Возможно, правда вы никогда не узнаете. Ну что ж. Ну, связь между скалами и гробницей Е. мне одна. Основатель медового зала Тирска вирішив йти по путях древніх норм. А не по путі Скалов. Ну і создав цей медовий зал для воїнів. Ну, ви пам'ятаєте цю історію. Що ж, Тарстан нехай і далі тут побуде. А історію Валока можна дізнатися з книжки, чи Валока. Він вимовив валок. Ну, історію балока можна дізнатися з книги «Страж і предатель». Як він переміг Мірака. Мірак був правителем Солстейма, предав драконів і коли він почав з допомогою свого особового крика поглощення душі їх вбивати, дракони спустили на нього жреця. Дуже вірно жреця. А так як Мірак не міг вбити балока криком. То прийшлося вбивати його по старінки. І він програв поєдинок. І був заключен. Толі заключен, толі в останній момент, перш ніж балок наніс смертельний удар, його спас Хермеус Мора і забрав своє царство. Ну, факт ну, в тому, що його по-любому хермеус забрав своє царство. Де Мірак жив тисячі років. Поки не попитався вирватися і не прийшлося його нагнути. Кстати, от цікавий факт согласно книги. Валок, на відміну від інших жреців, був, був уважаємо благородним правителем, а не кровавим деспотом. Так що трохи навіть жалко, тож прийшлося його усипіть. Ну. От ми й дослідили. Тепер подивимося, чи Тар Стаган вернеться в село Скалів. Хоча, може... Може, я поспішив з виводом, може основатель медового зала, не пам'ятаю, як там його звати. А, Хротмунд. Може він узнав від інших про путі древніх нордів він узнав. Ні, там я подумав, що може він узнав з, з, від приїжджих нордів зі Скайріма. Яке ось. Да ні, брю, тут сказано про путь древніх. Так що, а. А путь древніх можна узнати напряму з гробниць. Може він исследовав якусь гробницю узнав звіт, там щось. А може і реально від приїжджих почув. Та, впрочем, хрен з ним. Установити вже не прийдеться, фа... не вийде. Ну факт лише це фактом. Він вирішив йти по путі деревніх нордів і основав медовий зал для воїну. Ей, старстан ти тут? На серці моє все ще в Він може вернутися в цей зал. Він ж тут живе. Ні, Тарсан ще не вернувся. Ну і ладно. З ним більше не вдасться поговорити про це приключення. Ну. Він удовлетворив своє любопитство, і я як історик з ним повністю согласен в цьому. Ну что же, а на этом пока что все. Дякую за увагу. Пока.